Михаил Анисимов, игрок баскетбольного клуба «Будивельник». конечно. Но ну, поздравляем с победой. В войне она почетнее, потому что серия закончилась. Твой комментарий сегодняшнего матча? Ну, в общем, хотел бы сказать ситуацию о этой э, противостоянии, об этом, что несмотря на то, что 3-0 закончилась эта серия, не можно сказать, что это была легкая серия, и это не отображает, что 3-0, ну, очень было сложно играть каждую игру. Черкасы молодцы, и благодарен Черкасам, что они дали Особенно последнюю игру, такой серьезный бой, что нам надо перед готовкой к финалу. И поздравляю черкассы, тоже они будут играть за третье-четвертое место и желаем им удачи. И это тоже для черкас хорошее достижение. А по игре, в общем, такая игра... Не могу сказать, что стабильная сильная игра, но молодцы показали характер, в конце не сломались, доиграли до конца. Тренер, думаю, скажет больше по игре. В общем, поздравляю Черкаса и свою команду. Если нет вопросов, спасибо. Владимир Коваль, экран баскетбольный клуб С выходом финал у финал вас и ваше бачение сегодняшнего поединка. Спасибо большое за поздравления. Я, в свою очередь, тоже хотел бы поздравить болельщиков нашей команды, тех, кто нас сегодня поддерживал и тех, кто не смог сегодня приехать, но смотрел нас по телевизору всем спасибо, что вы переживаете за нас. И вас тоже поздравляю. Что по игре хотелось бы сказать. Очень, очень непростая команда Черкаса, я уже говорил. И то, что они в тот баскетбол, который они играют в конце сезона, он достаточно хорошего уровня. Команда высокая, которая борется за каждый мяч. Что скажу, три игры мы сыграли, все три игры мы проиграли подбор. Очень мощная команда, высокая, нам было тяжело. Спасибо парням, что они выдержали, выполнили те установки, которые мы требовали. Да, мы сегодня потеряли концентрацию в какой-то момент и дали команде Черкас почувствовать игру, что нельзя ни в коем случае делать с этой командой. Но тем не менее мы выдержали и молодцы. Еще раз всех поздравляю. У нас перед этой серией были, скажем так, проблемы с ротацией. С ротацией больших игроков Сергей Горбенко восстанавливается после травмы. Он не набрал еще должные кондиции. Только как неделю он тренируется в общей группе. Диджей Стефанс дисквалифицирован. Чего нам тоже, конечно же, его его не хватает в ротации, и, конечно, его игры нам, нам, нам не хватает. Плюс еще не набрал нужные кондиции после травмы Миша Анисимов, но он старался, молодец. И я думаю, что я надеюсь, я надеюсь, что в финальной серии с, с химиком э, мы все залечим свои травмы и наберем нужные кондиции, потому что противостояние с химиком обещают быть тяжелым. Mm -hmm. Наверное, все, что хотел сказать. Спасибо большое. Еще раз победа. Спасибо. Андрей Калиниченко, капитан баскетбольного клуба Бочеркасскому АПЕ. Андрей, проанализуй сегодняшний поединок, твои вас на этом матче. Ну, наверное, 35, может, 33 минуты мы боролись, бились. Хотели да, и всю игру хотели победить, да, но вот э, в третьей четверти, с начала четвертой, случился у нас такой провал, да, там с минус, не помню, 3-4, улетели практически на двадцатку. Про Промазали свои броски, чем, чем славится будильник, да, подобрали, убежали, они смазали, добили, вот, проиграли как бы на том, чем... Э, чем, с чем справлялись в первой половине. Да? То есть мы они после потери наших они не забили, мы практически не это не потеряли. Все попали и защитились, и ставили спины, они не подбирали, то есть у них не было вторых шансов забивать. То есть была равная игра. Третий, четвертый, четверти был такой рывок, мы с этим не справились, да, какой-то может мандраж, волнение, не знаю, будем смотреть, разбираться. В конце чуть-чуть собрали четвертой четверти, поймали тот ринг, тот ту волну. Попали свои броски, хорошо защитились, я считаю. Они там минут не знаю сколько, не могли забить. Мы игру выровняли, там сократили до 5, по-моему, очков. И вот в конце опять 1-1 нас обыграли. Потом мы потеряли мяч. И уже опять стало 10, и уже проиграли игру. Хочется поблагодарить всех болельщиков. Сегодня был полный зал. Очень приятно. Вот, наверное, вот тот рывок, который мы совершили с минус 20, да, до 5 очков. Благодаря болельщикам они завели, мы побежали. Ну, и будильник постарается с выходом в финал. Спасибо большое. Спасибо. ...баскетбольный Александр Юрьевич, не зажажаясь на такие ревные, и относительно ревный баскетбол в этой серии, нажали 0-3, ваше обращение, и в матч матче, и в серии за во-первых, хочется поздравить Будивельник с выходом в финал. У нас был достойный соперник, очень достойный чемпион регулярного чемпионата, мы понимали, да, что это, что эта серия будет непростая, говорили об этом каждый, осознавал каждый, но при этом каждый хотел в этой серии победить. Вот. Я думаю, где-то может быть сыграл все-таки свое значение тот вот факт разницы в классе все-таки игроков, да, в некоторых позициях, не скажу, что во всех, в некоторых позициях у нас есть преимущество. Вот, но, тем не менее, вот в каких-то мелочах, нюансах мы не проиграли, ведь будивельнику в каких-то глобальных вещах, только в мелочах, только где-то там не доступил шажочек, где должны были, они заступили. Там, опять-таки, реализация, мы не забили свои броски, при том вот во второй половине были хорошие атаки, хорошо разыгранные, свободные броски. Был отрезочек небольшой, буквально, где игроки немножко, скажем так, поплыли, да, но это был там короткий отрезок, который тайм-аутом э, как бы вернулся, да, вернулась команда в ритм. Но в целом вот этот отрыв, отрезок, то, что и Андрей говорил, да, что хорошие броски свои, дальняя дистанция там, где мы как бы... Получается у нас, в принципе, все. И вот эти дальние отскоки Будивельник воспользовался, убежал обыграли один на один. Очень здорово сегодня Отверченко сыграл вот в очень важные моменты, в очень важные для команды, для Будивельника моменты. Он взял на себя и потянул. Молодец. Очень, очень рад за то, что парень, да, украинец, вот в составе с хорошей задней американской линии, да, все-таки выделяется. И это очень... Очень здорово для Украины, прежде всего. Вот. Хочется поблагодарить болельщиков за веру в команду, за ту поддержку, которая сегодня была. Я думаю, что мы сегодня даже тем, что мы не могли сегодня опустить руки, даже когда был счет минус 21, все-таки болельщики заставили нас взять себя, скажем так, вернуться в игру, биться, бороться до конца, имели шанс до 6 сократили, глупая опять-таки потеря. Вот, я говорю, мы на вот этих нюансах, на мелочах, считаю, эту серию и проиграли. Спасибо болельщикам еще раз, спасибо всем тем, кто верил и продолжает верить в нас. Жаль, к сожалению, что мы вылетели из борьбы за первое место, за выход в финал. Сейчас есть день-два перезагрузиться, и я надеюсь, что мы сможем мотивировать игроков бороться за победу в малом финале в серии за третье место. Все все, спасибо большое. Спасибо.